Всем привет, дорогие друзья, дорогие подруги, здрасте. Это видео совершенно не планировалось. И то, что сейчас будет говориться, это не ради хайпа, а ради, наверное, восстановления справедливости. Я объясню, в чем дело. Я сегодня вам зачту письмо, которое я получил больше года назад. Кто-то скажет, а стоило ли ворошить? Я думаю, что да, потому что человек, который прислал мне это письмо, на первый взгляд мне показался искренним, откровенным. И, во всяком случае, он понимал, что он пишет. Это, во-первых. Во-вторых, он писал по существу. Так в чем же суть вопроса? Курение. Ну, понятно, что вредная привычка, понятно, что дерьмо еще то, понятно, что он носит много жизни. Я вот эти прописные истины вам не буду повторять. Как бы это сказать-то? Лучше всего не пить, не курить и вообще ничего не делать. Спортом заниматься, на лыжи и вперед. Это тоже не обсуждается, это все понятно. Молодежь парит, курит плохо. Это тоже не обсуждается, это тоже все ясно и понятно. Тут речь о другом. Все те способы бросания курить, которые нам на сегодняшний день известны, они, во-первых, умножаются. О чем я? Лейкопластыри, спреи, Аленкар, Табекс, хорошая штука, кстати, рекомендую, пар в их числе. Сейчас в последнее время стали прибавляться теми же самыми вот какими-то конфетами, леденцами и прочим с никотином. С никотином мне, кстати, помогает. И странная штука получается. Мне помогает вкус манго, а все остальные почему-то не так. Вот со вкусом манго, и у меня полное ощущение, что я попарил, причем с никотином попарил, и не хочется ни парить, ни курить. А вот что касается других вкусов, с ними эффект не такой. Прибавьте к этому сейчас и следующее, вот еще вещи стали появляться, вот зубок. Ребята с Новосибирска прислали, сейчас я вот жду, как нам удастся с ними связаться, они объяснят мне, как этим пользоваться, я вам обязательно расскажу. Тут суть простая, тут вот никотин, 15 миллиграмм, короче, он быстро усвояемый. Его надо капать в рот, по-моему, как на свай, знаете, между губой там и, ну, к десне поближе. И вот никотин. Ну, кто-то скажет, кто ведет здоровый образ жизни, что за дерьмо тут, блин, что вы как калеки, бросить курить не можете, тарам-тарам. Ребята, давайте без этого. Потому что тут сила воли ни при чем. Это особенности организма. Я встречал в своей жизни мужчин, которые стояли, не сгибаясь, там, где другие ползали и хлебалом землю собирали. А они стояли, не сгибались и держали как надо. А курить не могут бросить. Уж этих-то людей в отсутствии силы воли обвинить никто не посмеет вообще. Ну, это организм, понимаете? Так вот, то письмо, которое я вам хочу сегодня прочесть, оно относится не ко всему тому, что вот я сейчас перечислял, а к пару, именно к пару. Тогда очень большая буча была по поводу того, что год назад я видео было по поводу вреда курения, по поводу вреда самого пара. Я и тогда не знал точно, и сегодня не могу сказать, что я уверен, что я знаю вред по поводу того, что вот наносит пар или наносит, если наносит, вот какой. Навряд ли на сегодняшний день и люди-то существуют, которые могли бы это сказать. Но вот то, что этот человек написал, на мой взгляд, заслуживает внимания. Он написал мне ВКонтакте. Если кому-то интересно будет, полностью его текст, ну, естественно, с его разрешения, хотя я его уже читаю, могу вам предоставить. Но, по-моему, человек сказал по существу. Итак, Дмитрий Ерапов, Томск, 1 февраля 2017 года. Привет, Вадим. Я парю с 8 ноября 2016 года. 74 года выпуска и курить начал с 6, вроде в шутку, но уже в училище заметил, что бросить не могу. Последнее время курил 2, а то и больше пачки Оптимы красной, но, о чудо, с 8 ноября ни затяжки и я рад, появились запахи. А вот что я нашел в инете, и этим все сказано. Я был удовлетворен ответом. Негативные эффекты ЕСИК, я читаю, как написано, ребят. Негативные эффекты ЕСИК и как с ними бороться. Итак, отвечаю всем на все, ибо сил моих и терпения не осталось. Первое.
На протяжении многих лет уже тем здесь я по мере сил пытаюсь успокоить и направить логическое русло ход мысли людей, переживающих те или иные симптомы. Я не являюсь представителем каких-либо магазинов, я просто немного биохимик. КХН, что это такое, я не знаю. И мол-биолог. Мол-биолог, тоже не знаю, что такое. В прошлом. В связи с чем читать глупости по поводу здоровья, реакции организма и так далее могу с трудом, пытаясь объяснить в меру способностей. Далее, я не привожу ссылок, так как информации очень много, официальной, даже самые ленивые должны потратить время и разобраться, сопоставив несколько источников, а не упрекать потом цитирующего в предвзятом подборе источников. Второе. Большая часть жалующихся на различные симптомы не читает предварительно накопленный багаж ни на этом форуме, ни в ЖЖ, ни ECF, не знаю, что это такое, может быть, Facebook, а зря. В частности, многократно описаны типичные симптомы отказа от обычных сигарет. Это кашель, простуда, стоматиты, обострение герпеса и прочие напасти, связанные с изменением метаболизма и иммунного статуса. В организм перестают поступать смолы, прочий букет продуктов горения, начинает восстанавливаться ворсичный эпителий в дыхательных путях, легкие начинают выводить накопившиеся шлаки, становится больше кислорода, поступает меньше СО и окиси азотов. К тому же, после многолетнего курения очень многие системы организма подстроились под постоянную атаку вдыхаемой химии, поэтому отмена вызывает широкий спектр реакций в зависимости от индивидуальных особенностей человека и уже имеющихся хронических заболеваний и состояния. Еще одной частью страдающей системы является ЖКТ. Не знаю, что такое, от ротовой полости и далее со всеми остановками: изжога, отрыжка, изменение кислотности желудочного сока, понос, тошнота, спазмы желудка. Вполне нормальные явления в краткосрочной перспективе. Эта часть симптомов у большинства переходящих выявляется в течение первых 2 месяцев в разных формах и разной степени тяжести. Тяжести это я добавил, там нет. Третье. Следующей группой влияющих факторов являются компоненты курительных смесей – ПГ, ВГ, никотин, ароматизаторы. Они также имеют разное влияние на конкретных людей в зависимости от производителя. 3.1. Пропиленгликоль может вызывать аллергическую реакцию и индивидуальную непереносимость. В целом безвреден до абсолютно невероятных концентраций, типа выпить или вдохнуть единомоментно полкило ПГ. Но, естественно, этого никто не рекомендует делать, даже не думайте, не пытайтесь и не призывает к этому. Проводились эксперименты на крысах. Крысы остались вполне довольны даже при вдыхании ПГ в высоких концентрациях. 3.2. Глицерин. Глицерин также в целом безвреден, но имеет ряд побочных эффектов, так как очень любит впитывать воду и сушит, например, горло. Вообще сухость – одна из распространенных жалоб электронных курильщиков, но к этому организм также приспосабливается, особенно в противовес обычному курению, когда вовремя приходилось вырабатывать мокроту и отхаркивать смолы. И третье, 3.3. Ароматизаторы. Главный враг мнительных курильщиков, но теория проста как грабли. Ароматизаторы используются пищевые, состоят обычно из смеси чисто химических компонентов, эфиров типа яблок, груши, вишни, средней сложности органики, которые имитируют ряд других фруктовых запахов, и эфирных масел, экстратов растительного происхождения. В каждодневной жизни мы получаем дозы различных ароматизаторов в покупной пищи, а при курении, имеется в виду парении, и количество также невелико, чтобы гарантированно воздействовать на организм. Как всегда, главный момент – индивидуальная непереносимость и особенность восприятия. Нравится, не нравится, тошнит и прочее. Особые нарекания вызывают табачные ароматы. Я небольшой знаток их состава, возможно, МАШ или CPTN, кто это такие, я тоже не знаю, смогут нас просветить, но в них довольно много перца. Возможно, это те люди, которые участвовали в дискуссии год назад, их ники. Но в них довольно много перца для имитации тротхита. Перец, как известно, сильный аллерген, поэтому в зависимости от того, какой перец или экстракт. К сожалению, это все, что написал Дмитрий. Но я думаю, главная мысль, которую он пытался донести, я ее уловил. Не знаю, как вы.
При переходе с обычных сигарет на электронные сигареты человек прекращает курить, но взамен начинает парить. В этот же самый момент, когда человек вдыхает пары парительных смесей, он уже отказался от курения. То есть человек может искусственно подменять понятия, симптомы, действующие от того, что человек бросил курить. Естественно, у него идет расстройство организма. Я по себе знаю, все-таки 35 лет курения, ну 34, но я всегда говорю 35, так знаете, красивее. Все-таки 35 лет курения, организм, естественно, адаптируется, естественно, подстраивается, естественно, пытается как-то защититься от этой заразы и минимизировать возможный вред, насколько он может. И со временем адаптируется и привыкает. Это та же самая эволюция. Вспомните рыбы, когда они вышли из воды на землю, и жабры превратились в легкие, плавники в лапы, то есть организм приспосабливается, здесь та же самая беда. И когда мы бросаем курить, а уже приспособились к этому, особенно если не один десяток лет, и начинаем парить, то косяки с курения мы вполне себе можем переводить на косяки от электронных сигарет. Ах, у меня понос, ах, у меня рвота, ах, у меня там вот это, ах, у меня вот то. Ну так в первые 2 месяца вот человек только что доступно русским языком объяснил, это вполне себе да, это вполне себе возможно. Только не стоит валить на электронные сигареты. Это как бы не оттуда дует, это следствие отвыкания от никотина. Вот если это продолжается на протяжении более чем 2-3 месяца, вот тогда, наверное, есть смысл подумать. Возможно, какая-то, ну, я не знаю, частная непереносимость, личная непереносимость каких-то компонентов или чего-то еще. Хочу сказать, чтобы вы меня поняли правильно. Я не ратую за электронные сигареты. Я не ратую за то, что это свет в окошке, это какая-то панацея. Нет, это всего лишь один из способов бросить курить. Я не рад тому, что сейчас происходит и то, что я вижу. Я не рад, что простые сигаретные баки, которыми мы пользовались 4-5 лет назад, превратились в трубодубки. По сути, это агрегаты для дыма на сцене какого-то концерта. Никто никогда не говорил, но это так на самом деле. Те самые агрегаты, которые выдают дым, син-машин на концертах, они работают на тех же смесях. Так вот, какая-то умная голова 3-4 года назад придумала, давай-ка мы вот точно такую же для людей сделаем. И начала все это пиарить, раскручивать. Из средства бросания курить это превратилось в охерительную отрасль зарабатывания денег. Естественно, все это рекламируется, естественно, все это преподается вот в таком цвете. Естественно, молодые сопляки по 10-12 лет, которым еще жить да жить, если рядом нет никого, кто ему вовремя скажет: стопэ, друг, за ухо так раз развернул, тебе туда нехорошо, вот сюда хорошо, то он, естественно, будет к этому тянуться. Ах, это же не запрещено, ах, это же не сигарета. Вот что я порицаю, вот что мне не нравится. Способ бросания курить разрекламировали, превратили в медийное и привлекли излишнюю строгость. Было бы это в разумных пределах, глядишь, этого и не было, а сейчас это есть. Теперь, на мой взгляд, той строгости, которая существует в России, ее, наверное, даже еще и мало. Как бы не в том смысле, что я призываю, что ее будет больше, что надо больше, в том смысле, что я чувствую одним местом, что, скорее всего, посыпется. Возьмите тот же самый Таиланд и прочее. Не сигарета, но если вы с электронкой туда приедете, ну здравствуй, друг, мы тебя давно ждали. И хрен ты обратно поедешь за свои деньги, если вообще поедешь. Может, ты там надолго пропишут тебя. И в других странах начинается то же самое. Я совсем недавно, 3-го дня, иду по улице, там где-то за гаражами, где обычно прятались там, ну я не знаю, чтобы посрать, поссать. Молодежь стоит, электронную сигарету фигачит, но они все крутые. Вот с таким видом, как я в 14 лет взял первый раз в руки сигарету и курил. Я весь такой был, весь из себя. Мне. Вот был бы тогда рядом человек, который сказал: стоп, друг, стой, иди сюда. Дал бы мне вот, сука, пачку нахуй, кури прямо здесь, пока у тебя с конца не закапает. Мне бы этого хватило, во! И глядишь, я бы не курил 35 лет. Но нет сейчас такого, чтобы подойти вот этому юнцу и сказать: выкинь эту гадость, не для тебя она.
Это вообще другое, это вообще не твое. Остапа понесло. Хочу повторить, электронные сигареты, в моем понимании, это всего лишь способ бросания курить. Для взрослых людей, которые подвержены этой пакостной привычке. В идеале не надо никаких кальянных затяжек. В идеале это просто МТЛовский, и то вот это гребаное слово МТЛ, это китайцы придумали. Ребята, сигаретные баки с тугой затяжкой. Забудьте вы этот дурацкий МТЛ. Ну, сейчас уже не забудешь, но все-таки родное, это сигаретный бак. Так вот, в идеале сигаретный бак и жижа от 6 и до 24 никотина. Все. Практически любой бросит. И даже те, которые по 40 лет курят. Но вместо этого они приходят в шоп, и что они видят? Мужик, ты 40 лет курил, я тебе помогу. Ты дышь ему с легкой кальянной и жижу 3 миллиграмма. Да хрен он с этим когда бросит. Никогда. В агуле. Он не сможет. Ему это вообще даже под звезде ладошкой, слону припарка. Ему сигаретный бак нужен. И ты бросаешь, ну возьми хотя бы для начала 16 миллиграмм. Я сам лично знаю людей, которые 24 парили. И ничего, бросили. А вот этой вот припаркой, нет, они не бросят. Они не бросят, не смогут. Возможно, возможно. Ну, как-то вот эти сейчас вещи начнут помогать. Я еще не готов сказать, я еще этого даже не открывал, не пробовал. Ну уж кальянная тяга человеку, который курил по 2 пачки 40 лет, ну блин, ну это маловероятно. Я думаю, что нет. Ну, вот такое какое-то сумбурное видео. Так что, ребята, я начал парить, и у меня случился понос. Это ничего страшного. Это не от электронных сигарет. Это ваш организм прощается с последствиями вашего курения обыкновенных сигарет. Как-то так. Ну вот я сейчас так думаю. Если я не прав, ну скажите мне об этом. Ну а на этом добра, счастья, радости. Берегите себя, берегите своих близких. Дай вам Бог здоровья. И лучше не курить, не парить, не нюхать, не колоться, не ширяться. Все на лыжи. Что сидим? Бегом. Раз, два, упал, отжался. Вот это образ жизни. Все, ладно, давайте, поржали, хватит. Пока-пока. До новых встреч. С вами был я, Вадим.